Враження в мене сугубо позитивні. Це е, перша після відбіркового фестивалю грав. Заявки надіслали 17 команд, а доїхали до Чернігова 13. У, ці, у першій е, одній восімнадця команд і у другій п'ять команд, 10 команд. Вірати Чернігівського вода канала. Матахі з колонітайського масажа. Вот и раньше был обычный секс. Потом появился секс по телефону, то секс по лобкам. Пират на черкевского канала. Мы придумали секс по студии можно. Так с моментом. Більшість команд це студенти, це люди, які не зовсім мають вільних багато коштів. І тому ну, бажання виявляють до нас їхати багато команд. Ми якби там не звучало це можливо гордо, але ми добра ліга, нас цінують, але доїхати до нас складно. Команда, яка з Шерстянки знакома ні по наслишки. Імені Джейксона, Стэтхема і Кліштяна Роналда. Я Кадам, я там животне. Встаешь вечно. Рядом! К ноге! Ой, здравствуй, здравствуйте! Ну, какая миленькая! не да? Да, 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 да. Ой, да, вы, знаете, она у меня чистокровная. Сучка. <решит> а вы откуда там Ой, да, вы, знаете, да. а вот, Ольга Петровна! Був на птичному ринку. Купив попугає. Ми другий раз приїхали сюди трішечки іншим складом, але дуже круто, бо вас приймає зал дуже добре. Чесно, весь матеріал береться з життя. Те, що ми спостерігали, де деякі мініатюри, які сьогодні у нас були в грі, чесно написані в маршруті, як ми їхали сюди. Команда КВН Ольга Петровна існує дві гри. Ми граємо. Ми відкрили для світу КВН, якщо це так можна сказати, Ольгу Петрівну в Чернігів. Команда ірбічанів. Мы приехали в Чернигов для того, чтобы найти девушку для этого шикарного, знойного, жгучего, ирбеного молдавского усача. Требования у него очень и очень жесткие. Девушка должна быть э, живой. И все. А вот припечный боков тоже будут свои проблемы. О, привет! ужасный, медленный убийц с крайне неэффективным оружием. Вчера в Украинском ленту заплатонили картинки с солнечным затмением. Может, кто не видел, что попытаюсь показать, что же там было. Да, смотрите. <режит> на 54%. Протокол самоубийца. Алло, добрый вечер. А можно девочку заказать? Мало кто знает, но Ивана Томна избрали лицом у пасхальных праздников. С синими, желтыми, красными, разбросили яйца на Пасху. Ну, знаете, Черниговская лига, Черниговский зал давно уже стали для меня родными. Сегодня я уже сыграл на этой сцене немного много ни мало 21 игру в рамках пяти сезонов Черниговской лиги. То есть, можно сказать, повторил рекорд команды с потолка. Самому играть, в принципе, легче, потому что, когда ты не надеешься ни на кого, ты выкладываешься по максимуму, ты понимаешь, что если не ты, то никто за тебя ничего не сделает. Грубо говоря, жизнь любого КВНщика состоит из того, что он в жизни примечает что-то смешное и пытается это выложить на сцене. У нас соперничество у всех команд происходит только на сцене, а за сценой мы все друзья, мы все друг друга прекрасно знаем, мы друг с другом общаемся, мы встречаемся на разных лигах, и получается, что, ну, грубо говоря, это такая, может быть, даже где-то и секта, такая определенная КВНская тусовка, которая друг друга каждый знает, и после игры мы собираемся, общаемся и не только. Реакция зрителя это самая дорога что есть, и хочется к этому постоянно возвращаться. В жизни я занимаюсь, в принципе, ваш коллега, грубо говоря. То есть я работаю на телевидении, на оригинальном канале в Чек победителю! Сфотографируйтесь, пожалуйста. Одна тысяча гривен достается ужасно медленному убийце с крайней Фікційно ворожим давайте бандержим бадвіці гри переможець цієї гри він грає у нас вже шостий сезон, але кожен сезон він грає під новою назвою. То тобто, чи вважати його молодою командою, чи вважати його вже досвідченим гравцем.